Облицовываем банную печь. Вот сейчас придумаем тут узорчик. Это только начало. В дальнейшем буду показывать, что у нас получится. Всем привет! Вот второй день работы. Облицовываем печку. Вот здесь будет дверной проем в бане. Арочный сделаем. Вот так сделали мы банную печь под камин. Полочка верхняя. А потом дальше просто стена будет подниматься. Вот сама печь Везувий. Вот. Сама печь. С этой стороны, чтобы было красиво и эстетично. Вот такой вот мы придумали канитель, как говорится. Вот колонны. Свет отсвечивает. Вот так сейчас выглядит наша конструкция.